Здравствуйте! Это программа «Традиции, обычаи и ритуалы». В канун Шага о глубоком смысле этого праздника мы поговорим с Буяном Башкы. Буян Башкы, здравствуйте! Здравствуйте! Башкы Шага – это Новый год по лунному календарю, один из самых крупных праздников. Но в последние годы, к сожалению, наш замечательный праздник скорее стал бытовым. То есть многие люди внимание уделяют внешним атрибутам этого праздника. Это приготовление пищи, уборка жилища, например, и также большое внимание уделяем национальной одежде, внешности человека. Почему вот в ту сторону мы уходим и менее заботимся о внутренней составляющей, о внутреннем обновлении человека? Да, если вообще глобально, если взять, я думаю, что ООН, Организация Объединенных Наций, должен заниматься воспитанием всего мира. Каждый правитель должен заниматься воспитанием своих граждан, каждый родитель должен заниматься воспитанием своих детей. И самое главное, что каждый человек должен заниматься самовоспитанием. То есть, когда мы ведем себя хорошо, позитивно, доброй стороны, мы получаем счастье, это все понимают. А когда негативно, отрицательно, мы получаем страдания, это тоже понимают. Но дело в том, что все ищут легкой пути, все не хотят работать над собой, все не видят глубины источника страдания. И поэтому они, в основном все люди, занимаются самообманом. Красивая еда, одежда, игры, хорошее настроение – это, думают, счастье. Да, в какой-то мере это счастье, оно временно. А в глубоком смысле, если вы всегда мудры, умны, ведете себя хорошо, вам не о чем жалеть, тогда вы по-настоящему будете счастливы всегда. И поэтому все мы должны заниматься глубоким покоем, миром и жить так, чтобы ни о чем не жалеть. Скорее всего, мы жалеем, что негативные поступки, вредные поступки, неправильные поступки. И в результате, конечно, у нас столько сожаления, столько уныния, столько нехорошего поведения получается. И поэтому, конечно, в связи с этой программой я хочу обратиться к всем, сказать, давайте хотя бы на минуту обратим внимание, сказать, что вот этот Новый год действительно был новым. Каким образом? У меня нет врагов, я со всеми дружно, в гармонии, я ни на кого не обижаюсь, никого не виню, я в хорошем настроении. И, конечно, весь год, весь будущее будет таким. И я желаю, чтобы такие мысли были у всех в этот день. Если по-простому сказать, скажем так, нам, чтобы все начать с чистого листа, что-то требуется убрать, то есть все плохое забыть. Как избавиться, скажем так, есть ли какие-то способы? Знаете, вот во время войны даже люди прощали своих врагов, даже помогали раненым, лечили, кормили. Это высшее проявление человечности. И поэтому наше мирное время, тем более прощать и простить, очень просто. Но самое главное, это, я всегда говорю, дети, когда ведут себя по-детски, обижаются, можно понять, можно простить, потому что они дети. Но когда люди взрослые, 20, 30, 40, 50 лет, они уже должны быть мудрыми, они должны отличать, что есть хорошо, плохо, и что бывают свои ошибки и недостатки других, и что нужно единственный выход – прощать друг друга, забыть об этом, не напоминать об этом. Получается. А так, те люди, которые сейчас какие-то злобы, какие-то обиды, они незначительные. Я даже прочитал в одной газете, там, в общем, навредили другому человеку из-за незначительных обид. И, скорее всего, наше положение, общество, Республика Тыва, специалисты, психологи анализируют, что сильная обида, сильная злоба, незначительные события мы держим, преувеличиваем, поставляем себя, как будто мы очень пострадавшие люди, мы очень жалкие люди, нас нужно
пожалеть, обнять, поддержать. Мы ведем себя как дети. И получается, когда взрослые ведут себя как дети, они глупые. Ну, чтобы так себя не вести, как дети, нам нужно... Да, нам нужно сказать, что да, я смотрю, что это человек плохой, но с точки зрения и родителей этого человека, он хороший, там, хороший муж, жена, мама, папа, еще что-то. Я просто смотрю на одну сторону. Или, может быть, я смотрю на 1% недостатков человека, а на самом деле у него 99% хорошей стороны. И то есть поменять вот эту негативную оценку на этого человека на хорошее. Сказать, да, он учится, работает. Ну, вообще, с точки зрения религии, нужно сказать, в первую очередь, мы живы, это хорошо. Мы относительно здоровы, видим, слышим, руки, ноги работают хорошо. И самое главное, мы живем в мирное время. Не стреляют, не убивают. И у нас есть экономика, финансы, хотя немножко послаблена. Есть электричество и тому подобное, все блага. И то, что обиды, действительно, они незначительны. Не нужно обращать на это внимание. Если мы настоящий человек, и тем более добрый, хороший человек, мы должны сказать, я прощаю. Ну а если буддист, тем более должен сказать, вот я вредил кому-то другому, мне навредили, очистилась моя карма, он забрал мою плохую карму. Какой хороший человек. Вот говоря о карме, также, Башкы, хотелось бы уточнить, все мы, ну, живые существа, желаем счастья себе, другим живым существам. И, конечно же, как именно в погоне за этим счастьем не, скажем так, очернить свою карму, не переусердствовать, не стать эгоистом? Знаете, все хотят счастья, вы сказали, это очень хорошо. Это любовь, это просто хорошо, там, питание, здоровье, отношения, улыбка, смех, помочь человеку и тому подобное. Но с точки зрения глубокого счастья, с точки зрения буддизма, глубокое счастье – это когда есть трудности, страдания, проблемы. То есть в этой жизни всегда есть трудности, проблемы, страдания. Такова природа этой жизни. Например, сегодня минус 30 или 40. Я точно знаю, никто не плакал, не пил водку, не употреблял алкоголь, не говорил там друг или подружка. Сегодня холодно, я грущу, я плачу, у меня стресс, депрессия. Никто не говорил. Потому что мы с веками привыкли решать эту проблему. У нас благоустроенные дома, если даже топит, там есть уголь, есть трава. Если мы выходим на улицу, одеваемся тепло, то есть мы автоматически, без уныния решили огромную проблему минус 40-50. Но в то же время есть многие умные люди, которые там дома сидят, никого не критикуют, говорят, болеть опасно, умереть еще опасно, и я лучше посижу дома. Это умные люди. Это очень хорошо. Но когда человек не умный, глупый или слабый, он говорит, я сижу дома, это трудно, я выйду, а потом нечаянно заразиться, там заболеть, в больницу попадет, не дай бог еще умереть. Это очень плохо. Они этого не осознают глубоко, сверхлегкомыслие, и поэтому попадают в вот такие ситуации. Вообще цель – это всемирная цель жизни, быть счастливым – это всемирная религия, идея, агитация, флешмоб, как называете, так, мода, которая никогда не исчезнет. Вот, быть счастливым, быть здоровым, быть сытым – это всегда будет у каждого человека на устах. Но осознать это, понимать это, к сожалению, не все могут. Вот смотрите, жизнь хорошо или плохо – мудрый или умный человек понимает, вот это хорошо, вот это плохо. К сожалению, глупый человек хорошо и плохо не отличает. Вот сейчас смотрите, как бы хороший человек, его легко можно очернить. Как бы плохой человек, нарушитель, его можно запросто так рекламировать, что он будет как святой, да? И поэтому люди должны быть умными, воспользоваться своим умом, сознанием, мыслью, чтобы отличать зло и добро, и всегда стремиться только к добру. Ну, то есть в погоне за счастьем, чтобы не стать эгоистом, нам необходимо все-таки думать прежде всего о других, что их счастье – это там, где заканчиваются наши границы.
Да, но самое главное, вот в жизни есть хорошо и плохо, зло и добро. Вот это отличать, держаться за хорошую сторону, за добро, за позитивную сторону. Но заниматься можно чем угодно. Есть честные бизнесмены и нечестные. Есть честные чиновники и нечестные. Есть честные служители, священники и нет. И поэтому, получается, профессия не важна, важно человек, как сам ведет себя, сам отличает. И, конечно, когда человек честный, добрый, хороший, у него всегда будут много испытаний. Всегда будут много разных препятствий, и этот человек тоже должен, обязан там, достоинством, честностью все это выдержать, не сдаваться. Я перед тем, как вам прийти, я посмотрел фильм, там журналист попал там в какой-то страшной стране, он держался, там был честным, хорошим, испытал много страданий, но зато в конце концов он все равно победил. И о нем во всем мире говорят. Замечательно. И далее хотелось бы уточнить, Башка, вот во всем жизненном нашем пути бывают разные моменты, да, мы все равно сталкиваемся и с другими моментами и проблемами. Как в такие моменты вот бороться со своей вспыльчивостью, там, со своей раздражительностью, страхами и завистью? Да, вот, знаете, сейчас люди очень чистые, да, моют там посуду, полы, стирают себя, там всегда ухаживают ванна, душ, там баня, сауна, всегда красота, всегда чистота. Весь мир помешан на этой чистоте внешней. Это хорошо. Но если человек помешан на внутренней чистоте, он всегда будет держаться только за доброту, за хорошее, за честность, за ответственность и тому подобное. Но, к сожалению, например, родители к этому не учили. Или если даже родители учили, они забыли и не хотят это повторять. Вот эта огромная сила негатива, страсти, гнева, алчности, страха, она присутствует. Например, у меня есть родственница, 20 лет ей, она боится быть одна дома. А бабушка ее, ей нравится быть одна дома. И здесь какой пример? Дома один человек, одна пожилая, всю жизнь много чего видел, уже не боится, и ей даже нравится быть одной дома. А один человек, молодая, боится одна быть дома, и у нее страх. Я говорю, это страх придуман, ты боишься темноты, темнота всего лишь отсутствие света, не бойся. Там, я занимался с ней, там, например, где-то 3 дня, она все равно не поддается. Вот эта огромная, сильная болезнь, себялюбия, гнева, зависти, страха, она присутствует, но с ними нужно бороться дольше, говорить больше, там еще что-то всегда делать. Но если мы этого человека любим, ну, конечно, до конца нужно этого бороться. Но если этот человек нам не знакомый, мы убежим, оставим его, и он мучается, он какой-нибудь столкнется бедой и проблемой, тогда может одуматься или не одумается. Это зависит от человека. Но очень высоко развитых странах я вижу, они всегда борются до конца. Это хорошо. Даже правонарушителями, даже больными, тяжелыми, бедными, даже безнадежными, они до конца всегда борются. Это высшая степень гуманизма, человечности, заботы, любви, внимания. Это очень хорошо. И я желаю, чтобы наше общество тоже стало таким. Ну, то есть человек может оступиться, ошибиться, да. И все равно надо ему протянуть руку. Да, в начале передачи, помните, я говорил, весь мир должен заниматься воспитанием хорошей стороны человека, развивать его. Вот это не хватает в нашем обществе, не только в России, но и в многих других странах. Мы должны потянуть именно эту сторону. С материальной точки зрения у нас республика, в России все хватает. Мне лично все хватает, хорошо. Я больше не хочу. Будет нормально. Но я хочу, чтобы мы развивались внутренне. Именно человечность, именно доброта, именно хорошая сторона.
Вот это нужно развивать. По сравнению, например, живые существа, они создают семью, воспитывают, у них жизнь очень узкая, но зато хорошая, безвредная. Они не вредят экологии, они не вредят нашей планете, они сами живут по себе. Мы развитые люди, мы развиты должны быть больше добротой, заботой, вниманием. И есть страны, которые там берегут свою экологию, они заново используют свои испытанные вот эти мусор, отход, переработка, там, грязную воду там, и тому подобное. И мы должны у них учиться и развиваться. Следующий у меня вопрос такой. Как же нам вот в канун Шага, когда проводятся обряды очищения, джуба, сорьёзлалы, простить себя, кого-то другого и, самое главное, не мстить? Ну вот смотрите, самая большая негативная сила, оружие – это атомная бомба, да? Это атомная бомба страшная, или его создатель, или его ум. Конечно, ум получается. Ум настолько сильно создал атомную бомбу. Ум может создать настолько сильную мудрость, сострадание, любовь, ответственность, любовь к жизни, людям, живым существам. Тоже Будда сказал таким, ну, мощной антиатомная бомба. Это доброта. И вот я вчера смотрел во всем вот этом буддийском мире, у нас в Туве, в Бурятии, Монголии, в других многих странах ведется эта тужуба. Ну, в чем тужуба? Это раскаивание, это исповедь, это сожаление. Да, я обидел этого человека словами, мыслями, действием, поступком. Я там много чего сделал его несчастным, отобрал радость, дружбу. Я вмешался им, я сказал какие-то плохие слова, внес раздор, я искренне сожалею, я прошу прощения. Вот такое, вот это есть очищение. И тукжуба, сор, это с точки зрения буддизма, она собирает именно вот эту негативную силу, энергию и подается в огне для очищения. И для этого, конечно, это имеет очень глубокий смысл. Не нужно, если, конечно, сейчас ограничения, там мало кто был, там никто не должно быть, по идее. Не нужно жалеть, что там не были. Ну, нужно мысленно представить, что я тоже там присоединяюсь, я вместе с ними, у меня все очистилось, как хорошо. С одной стороны. Но с другой стороны, конечно, за ночь человек не поменяется. Ему нужно дни, месяцы, годы. Нужно, это как ребенок родился, он же не сразу пойдет, правильно? Ему нужно месяцы, годы, чтобы он ходил, чтобы он сам научился есть, сам научился одеваться, научился говорить. И тут помощник нужен, родители, мама всегда, который подсказывает. И поэтому я желаю, чтобы вот такие передачи были много. Все люди интересовались умными, грамотными людьми, мудрыми людьми. И всегда посмотрели только на себя. Вот здесь что самое плохое? Человек может накапливать всю жизнь, прожить негативно и умереть. Обязательно умрет, да? А любой религии говорят, есть будущая жизнь. Ад, рай есть. Мы эту винцу очень любим ходить там ясновидящим, шаманам. Они говорят, вот он там там-то, там-то, там-то. А потом они какие-то слова, доказательства говорят, и мы верим. Это не значит, что вот там труп, который мы похоронили под землей, встал, пришел, сказал, такого нет. Это же дух, это же мысли, сознание там приходит, говорят. Ну, если это правда даже. Оказывается, будущая жизнь есть. Если мы провели эту жизнь, прожили плохо, ну, естественно, нас ждет страдание. А если мы были честными, ответственными, совесть, чувство стыда, мы будем хорошими людьми в будущей жизни. И поэтому с точки зрения с этой, что есть будущая жизнь, что есть ответ, не только в этой жизни, но и в будущей жизни, нас должен как-то немножко остановить. Вот так. Но сейчас это советское время, конечно, религия была запрещена, сейчас разрешено, она только набирает оборот. Но вот это глобальное человеческое воспитание или, скажем, этика, культура, толерантность, мораль, просто хорошо жить для себя, сделать себя хорошим. Это главная задача нашей жизни.
Пашка, есть еще такой вопрос у меня, ну, то есть, когда интересуешься буддизмом, не всегда понятно. Вот у нас у тувинцев принято говорить, что вот карма передается детям. Карма же остается только вот для одного человека, да, твоя и все. Да, вот тонкой точки зрения карма, ну, тонкой, грубой, маленькой, большой, карма это индивидуально, обязательно только индивидуально. Но ну, семейные, народные говорят, там тувинцы хорошие, тувинцы плохие, или русские хорошие, плохие. Но такие высказывания есть. Это одного человека увидел, говорят, вот это весь народ хороший. И одного плохого человека увидел, говорят, вот это весь народ такой плохой. Да? Конечно, сейчас, тем более в современном мире, демократия, равноправие, говорить национальности уже не модно, стараются избегать этого говорить. Просто гражданин такой-то, такой-то нарушил закон, или такой-то, такой-то гражданин поступил хорошо. И поэтому самое понятие точки зрения кармы, хорошо или плохо, несет только сам человек, как вы сказали. И поэтому вот это точно, но общественной точки зрения, конечно, могут сказать там, они такие хорошие, они такие плохие. Но это карма не относится. Ну, то есть не весь род, например, вот у нас по родам очень любят делиться в Туве, не весь род. Но, знаете, все люди – это невежество, все на земле, все. Когда они один хорошо, говорят там много хорошо. Когда один плохо, они говорят много плохо. Потом добавляют свое, преувеличивают. Это у кого красный диплом, золотая медаль, они тоже так говорят. У кого карьера, у кого там медаль, орден, там благодарность, грамотно, у кого там много детей, много заслуг. Всего чего у всех есть вот эта мания преувеличения, скажем. Но я уверен, что вот только монахи, там, которые 23 года учились, вот сейчас у нас есть 3 монаха, Толан, Тае, Аржан, Лама, они уже там больше, они уже закончили, они еще выше, они 18, 17, 15 лет учились. Вот они, когда с ним общаюсь, они определение точное. Не преувеличено, не преуменьшено. Правда есть правда. Хорошо или плохо точно говорят. Ну, почти на 99%. Остальные у нас 99% это ложь. Особенно, когда говорят там дома, по-тувому, или где-то там в кафе сидят, или на улице. В основном это ложь, только ложь, да. Хорошо. Также хотелось бы уточнить, как же отстаивать свои границы, то есть защищать себя от негатива других людей? Ну, давайте будем честными, да. Сейчас у нас разводится. После коронавируса во всем мире у нас тоже разводится. Потому что, когда они вместе сидят, они достают друг друга, пилят друг друга, раздражают друг друга. Потому что они видели истинную сущность, лицо своих отношений и разводятся. И мне обращаются, то как быть там, Я говорю, это живите дружно. Ну, просто живите дружно. Забудьте все плохое, живите дружно. Не получается, разводитесь дружно. Дружно. Я знаю, там одна пара судится за квартиру, и оба жалуются мне, оба критикуют друг друга. Я говорю, есть закон, вы подали суд решит, и все. Обзывать, унижать, оскорблять не надо. Просто пришли в суд, улыбаетесь друг другу, здороваетесь, общаетесь. Потом суд решил, пополам разделили, продали, пополам разделили свое имущество, и до свидания с улыбкой. И вы развелись, живете по соседству, здороваетесь, общаетесь, даже живете дружно. Но главное дружба, гармония. А у нас опять вот это незначительная беда. Незначительная. Ну, то есть мы нетерпеливые, получается. Да, вообще этика отсутствует. Но родители помогают, они все равно плохо. Муж, жена хороший, все равно плохо. Дети замечательно, все равно плохо. Вот это у нас плохо здесь. Это не связано с тем, что у нас сейчас эпоха интернета, и всем кажется, что другие люди живут лучше? Это, я скажу, что это во всем мире так, во всем мире, не только у нас. Есть честные, они во всех уровнях есть. Есть подлые, во всех уровнях тоже есть. Есть там, мы видим, да, развитая страна, там бывает, вот, недавно Казахстан тоже, они так
миром, хорошо вышли, молодцы. Они отстояли там рост цен, они отстояли там кого-то, чего-то. Но на 3-4 сутки пошло мародерство. Вот это было неправильно. Они сами осознают, но тем не менее факт, мародерство было это. И поэтому никогда не нужно переходить границу. Можно спорить, ссорить. Вот, кстати, в буддийских монастырях 23 года учатся. Там 23 года учатся, ссорятся, спорят, диспут, дебат. Но только в хорошем настроении, хорошими помыслами и спорят. Я всегда говорю, муж и жена, семье нужно спорить, ссориться, дебат, анализировать, но только добрыми глазами, доброй душой, добрым сердцем. Пожалуйста. Хорошо. Спасибо большое, Пашкы. И возвращаясь к нашему празднику Шага, в конце нашей беседы хотелось бы уточнить пару моментов. Почему нельзя употреблять алкоголь и только ли на Шага? Также... Но я всем говорю, только Шага быть красивым, хорошо обильной еде, там хорошем настроении, и игры не обязательно. Вот. Да, каждый день красиво одеваться невозможно, обильная еда невозможно, играть невозможно. Но каждый день хорошее настроение всегда можно. Хорошее настроение, оно бесплатно, денег не нужно. Просто быть хорошим человеком, любить свою жену, мужа, детей, родителей, звонить, общаться, говорить хорошие слова, поддержки и тому подобное. Потому что жизнь коротка, мы час смерти не будем жалеть, что мы грубо общались с кем-то. И алкоголизм также не только там Шага нельзя пить, но вообще в жизни не надо пить, правильно? И там не употреблять мясо, не колоть там животных, не убивать их. Не только Шага, а вообще нельзя это. Потому что ты убиваешь, это есть, потом укорачивается твоя жизнь, это есть, это правда. И поэтому это не религия, это такова природа. Что ты делаешь, что ты получишь. Кого-то спасаешь, у тебя длинная жизнь, кого-то убиваешь, у тебя жизнь укорачивается. И поэтому здесь что получается? Ну, хотя бы этот день там не пейте, там, будьте хорошими, говорят. А оказывается, один день можно быть хорошим, а почему не всю жизнь быть хорошим? Это, с одной стороны, такая хорошая уловка, хороший... Я побыл на Шага только вот трезвым. Да. Оказывается, потом... можно быть таким, да. Вот такой. Ну и природно это хорошее начало, ну и традиционно хорошее начало, ну и, можно сказать, мы даем себе шанс, возможность жить, там, чистого листа, сказать, все хорошо, отлично. Но если даже кто-то скажет, там, ты был плохим, да, я был плохим, ну и что? Но это в прошлом. Но сейчас я хороший, а в будущем я стараюсь быть всегда хорошим быть. Это, и самое главное, люди не понимают, что все совершают ошибки. Ошибок не надо бояться. Ошибок нужно учиться, делать его меньше. Сразу не буду делать, такое не получится. Трудно. И нужно меньше делать, потом постепенно избавиться от этого. Пашкы, также хотелось бы уточнить по поводу наступающего года, года тигра. То есть ламы, астрологи высчитывают гороскоп, скажем так, каким же этот год будет. В двух словах, если можно вот, уточнить. Ну, астрологи сказали, что год коровы, вот, уходящего, будет очень холодным. Холодным не было. Где есть здесь ошибка, я, скорее всего, имею в виду, астрологи не ошиблись, но экология тоже вводит свои правила. Но астрологически я немножко занимался астрологией. Там, я заметил, у кого очень подходящие годы, они могут разойдутся. А у кого противостояние, не совпадают годы, они могут жить счастливо. И абсолютно что? Опять-таки, добрый ум, хорошие отношения, живем вместе или разводимся, хорошие отношения. Нравится погода, страна, экономика, пандемия, что бы ни было, мы должны быть в хорошем настроении, хотя бы спокойно, мирно, не суетиться, не гневаться, никого не обвинять. Вот это настоящее счастье, настоящий образ жизни. Вот держаться за это будет всем хорошо. И конечно, у нас много
вспыльчивости, много эмоций, чувств, но мы все равно должны, мы из-за этого страдаем. Если мы не хотим страдать, мы должны от этого избавиться. Натренировать себя. Да. Но вот смотрите, сейчас все люди чистые, ухаживают за собой, да, особенно девушки, женщины. Они же с рождения не были, они тренировались, и они стали такими. Есть мужчины, которые ухаживают за себя хорошо. Привычки, да. Есть люди, которые ухаживают больше за машиной, чем за своим здоровьем, репутацией. И, конечно, здесь нужно, оказывается, у него есть это хорошо. Только относительно машине, относительно к лицу, а нужно поменять относительно голове, душ, сердце, там, сознание, мысли и тому подобное. Спасибо большое за вашу беседу интересную, Башкы. В конце нашей программы хотелось бы услышать вот в канун Шага поздравления для наших телезрителей. Да, я желаю всем долголетия, здоровья, быть умными и мудрыми. Самое главное в жизни, мы хотим жить хорошо. Это хорошую жизнь мы делаем сами. Здоровье делаем сами, образование, поведение, молитвы и все, что с нами происходит каждый день, мы делаем только сами. И поэтому я желаю, чтобы вы были авторами, кузнецами своего счастья, своих успехов и развития. И самое главное пожелание: всегда смотрите на свои достижения, на свои успехи, какое у вас образование есть, привычка есть хорошая, какие успехи у вас есть. Это источник счастья. А на то, что нет, не нужно обращать внимание, просто нужно этого добиваться. Это секрет счастья, а я хочу, чтобы вы были счастливыми. Дорогие телезрители, это была программа «Традиции, обычаи и ритуалы». Сегодня у нас в гостях побывал Буян Башкы и рассказал о глубоком смысле празднования Нового года по лунному календарю Шага. Я вас тоже поздравляю с наступающим Новым годом Шага Пиле.